В новосибирском сервисном металлоцентре Инштех СМЦ режут металл и другие материалы лазером, плазмой и водой. О гидроабразивной резке и расскажем. Струя воды с примесью гранатового абразива под высоким давлением аккуратно, быстро и точно вырезает сложные детали. Вода одинаково качественно работает и с такими деликатными материалами, как керамическая плитка, и с толстенными листами металла до 30 см. При этом материал не оплавляется и не повреждается. Например, титан рекомендуется резать только водой. После гидроабразивной резки изделия почти не требуют дополнительной мехобработки. Граждане, заказывайте гидроабразивную резку в Инштех СМЦ.